Так, всем привет! Сегодня пришла долгожданная моя посылочка. Я думаю, из названия это уже будет понятно, что это. В принципе, и по картинке видно. Думаю, как бы такая вещь для любой мастерской будет полезна. Сейчас рассмотрим ее поближе. Что она у нас и для чего. Думаю, для чего это уже понятно. Это зарядная на 5 портов. Как обычно, в ремонт редко привносят телефоны, когда они заряжены. В упаковочке у нас здесь инструкция. Фирма это Orico. Долго присматривался, что себе взять, как бы и по приемлемой цене. Такая довольно-таки увесистая. До 8 ампер максимум. 5 вольт 8 ампер. Довольно-таки неплохо. Здесь евровилочка у нас идет, то есть уже сразу на шнуре, без всяких переходников. Это тоже не могло не радовать, потому что эти переходники так поднадоели уже плотненько. Так, давайте запустим и что-нибудь туда сейчас попробуем подключить. Возьмем сразу наш тестер. Так, сейчас посмотрим. Вот он. Про который я часто говорю, про то, что там на тестере одно показывает, другое, ампераж. Сейчас заодно увидите, что это за тестер. На тестер тоже ссылочку дам отдельно. Без, как бы в мастерской без него в наше время тяжковато определить там фальш-зарядку, и чтобы там не ждать там что-то такое. Вот. То есть вот такой тестер, наверное, многие видели его и в других видео, там может в обзорах. То есть по нему обзора там проводить, я думаю, никакого и не надо. Вольтаж, ампераж и количество миллиампер залитых в батарею. Сейчас давайте возьмем, такой есть пауэрбанк у меня. Сейчас попали ко мне батарейки 18650, как бы я их заряжаю. Разобрал от ноутбука батареи, и вот как бы уже они подготовлены. Ставлю такой зарядки, плюс такого маленького пауэрбанка, удобство само собой. И как бы он подрывает не с 3,5 вольта, то есть даже с 2,5 вольта он берет и поднимает батарейку вверх. И если обратили внимание, давайте я увеличу, на зарядном один порт 1 ампер, потом 1,1 ампер, третий тоже, и два порта по 2,4 ампера. То есть, это вполне прилично. Там планшеты, все что угодно он может заряжать. И во всех он может заряжать, как вы поняли, одновременно. Можно поставить, и он себя будет чувствовать вполне нормально. Так, давайте возьмем сейчас. Так, давайте посмотрим, что тут. Плюс, минус. Вроде бы нормально. Да, нормально все. Теперь возьмем сейчас кабель зарядки. Так, чтобы вам тоже было видно. Как бы теперь хоть смогу на видео показывать при ремонте, при диагностике, что да как. В плане ампеража. Так, это он больше 1 ампера не подаст ток на батарею, сам пауэрбанк. Это у нас 1,1 ампер. Давайте попробуем 2,4 переключить, но думаю, картина не изменится. Да, 980 миллиампер.
Так, давайте увеличим это дело. Вот так вот. 970 миллиампер, это на батарейке сейчас 2,5 вольта. Эта кнопочка, кто не знает, это у нас сброс. Чтобы увидеть, какое количество у нас, какой объем набрала батарея в миллиамперах. Ну вот как-то так. Очень нужная вещь, как бы. Потому что 2 зарядки, розеток, как всегда в мастерской, это напряг. Потому что у меня, сейчас скажу вам, 8 и 5. Ну, сами посудите, 13 розеток. И как бы все время они заняты. И вот приходится такие вещи покупать. Ну, не то, что приходится, очень даже нужно. У кого много всяких устройств, девайсов, сейчас это, думаю, будет очень полезно. Ссылочку оставлю ниже, смотрите. Может, кстати, цена тоже там, по-моему, официальный дилер этого магазина Орика тоже выбирал место, где подешевле взять, само собой. И чтобы, ну, как бы на подделку не напороться. Все, всем пока, удачи.